Сериал «Рваный ветер». Бизнесмены Сергей Градов и Александр Рубцов вот уже несколько лет являются деловыми партнерами и ведут дела совместно. Однако, когда им приходится решать судьбу одного из бизнес-предприятий Гурьяновского машиностроительного завода, мужчины начинают конфликтовать. Градов хочет модернизировать предприятие, в то время как Рубцов решительно хочет избавиться от завода, продав его. Столкновение двух бизнесменов начинает перерастать в корпоративную войну. Однако Градов даже не догадывается, что Рубцовым руководит не только сухой расчет, но и личные чувства 25-летней давности.